ラオナツイスマイルドラァウミ Это человек легенда. Он герой он никогда не умрет, он, он всегда будет с нами. Низкий за такого сына, так Этот человек защищал рубежи нашей родины. Человек реально стоял на всех призовых позициях и прошел боевой путь. Мы теряем лучших людей, которые уходят от нас. Сделал хорошее подразделение. Есть труба. И дальше это будет подразделение жить, развиваться и также бороться за целостность Украины. Поверьте мне, чем больше таких людей, как тем лучше нам будет жить тем лучше нам будет жить. Почему? Потому что ее смерть не напрасна. Ее смерть, она дает нам возможность бороться дальше, стоять дальше и стоять на коленях. Слава Украине! Я хочу искру клубить с его батарей, его жильцы, его детям. И мы даем слово, что мы этих хлопцев никогда не забудем, сколько мы не в Украине. Слава Украине!